Вспоминаю, как в это же время, в 1993 году, я приехал как раз сюда, после из Симферополя, принимать подчиненные мне части, будучи командиром 32-го армейского корпуса, старшего воинского начальника в Крыму. И, конечно, даже в те тяжелые времена, вы помните, 90-е годы, очень тяжелые времена. У меня и мыслях не было. Что появится здесь противотанковый надолго, противотанковый ежи. Хотя вспоминаю и крыльскую прессу, что будем рыть. Будем воевать. Но не было этого. Ушли от этого. Ума хватило уйти от этого. А сегодня мы на пороге. Сегодня мы в ситуации, что одно неверно сказанное слово, одно неверное действие, один выстрел может изменить судьбы не только Крыма, про Крым быстро забудут, не только Украины. Про нее быстро а судьбу мира. Сто лет назад один единственный выстрел Сараева привел к Первой мировой войне. Более 30 миллионов людей погибли туда, а потом и вторая, как логическое продолжение. Так и сегодня. Так и сегодня. Я обратился. Я обратился. Министру обороны Российской Федерации, генерал-армии Шойгу, начальнику Генерального штаба генерал-армии Герасимов. Ведь еще десятки тысяч офицеров, которые вместе учились, вместе служили, вместе воевали, которые всегда дорожат той дружбы, тем содружеством. А уже 22 года, как есть независимая Российская Федерация, Украина и другие, пришло новое поколение, они стоят за нами. Вон, мальчишки, российские, мальчишки, украинские, которых уже отцы когда-то были вместе. Они вот сейчас встретились в совсем другой обстановке. И ни одной семьи нету, трудно найти. И в Украине, и в России, чтобы не было родственников. И сегодня, если обойти каждого солдата, вы найдете, что есть родственник. Сегодня, как никогда, мы должны подумать о том, чтобы, не дай Бог, ни при каких обстоятельствах не пролилась кровь. Политики на сегодня надо уравнять всех, забыть о каких-то идеологических, партийных, для кого-то привлекательных, для кого-то нет целях и задач. Сегодня на нашей земле самое главное восстановить спокойствие, восстановить порядок, потому что во время всего этого, этой крови, этих пожаров, этого недоверия один к одному расцветает имбодентизм и криминалитет и все остальное поднимает в свою голову и действует. Надо все забыть. Надо садиться и разговаривать. Надо садиться и решать вопрос только политическим, дипломатическим путем. Есть вопросы в Крыму? Надо их решать. Есть желание крымчан? Надо их желать. Ну и желания не должны быть сверхъестественными а сообразимы с реальностью. Все безусловно. Надо продумывать. Не делать тех шагов, которые на долгие годы, надо даже если сегодня гипотетически сказать, что все на своих местах, всем успокоиться. Ничего не было. Да нам 10-15 лет надо завоевывать друг другу доверие, сшивать страну. Успокаивает народ, целое поколение. Расти. Вот сегодня в чем вопрос. Ну самое главное, чтобы было доверие. Я приехал сюда не по поручению и не почему-то заданию. Я приехал сам, как действующий офицер. Я приехал сюда, потому что здесь много было мной оставлено. И здесь многое было. Успокой. Здесь много было переживаний. И много было моментов, которые удавалось ликвидировать. Здесь мои солдаты, здесь мои бывшие подчиненные, которых я воспитывал, учил. И я их не оставил. Ни при каких обстоятельствах. Знайте все. Не оставил что э, ваша армия может делать в этой ситуации? Наша армия может делать первое. Есть Конституция, которая нашей армии ставит четкую задачу отбивать агрессию извне, защищать украинский народ, защищать территориальную целостность Украины. Но вы окружены <coughs> российскими войсками. Окружены да, но мы не сдались. И мы не сдадимся. Но это звучит как... Другой вопрос. А почему мы окружены российскими войсками? Мы не сделали ни одного неосторожного движения. Российские войска не из земли выросли. Мы видим, что. Но мы знаем, что такое для нас. Российские люди, они такие же, как мы. Мы не открыли огонь. Да, сегодня сложилась ситуация такая. Мы ее признаем. Мы в сложной ситуации. Но мы не провоцируем. Мы не хотим. Мы не хотим стрельбы. У нас есть силы. И есть все необходимые силы. И есть все необходимые законы, и есть Конституция. Но еще раз заявляю, мы не хотим войны. Скажите, пожалуйста, как сейчас нужно ситуацию это разрулить? С кем вы сейчас разговаривали, что говорили? И до чего договорились? А я приехал в Крым и сюда, в Перевальное, не от имени чего-то и не по поручению. Я приехал сам как приехал сюда впервые 21 год назад командовать всеми войсками в Крыму. Я приехал туда, где в тяжелом состоянии находится воинская часть, которой я много посвятил в свое время. В не менее тяжелом состоянии находятся и российские войска, которые стоят напротив. И понятно, что не все у них в душе спокойно. Я приехал сюда, потому что вижу, что тут в Перевальном наэлектризованная ситуация и у простых жителей мнения которых разное абсолютно люди переставили доверять друг другу я приехал сюда чтобы и самому разобраться и насколько это возможно чем-то помочь и успокоить ну до чего вы договорились с кем вы говорили как вы видите решение этой ситуации что нужно сделать и кому я изучил ситуацию то что находится за забором воинской части. Состояние части, состояние военных, их дух. Я поговорил с людьми, с семьями военнослужащих, поговорил с людьми, которые противоположной точки зрения, вот они здесь собрались. И пришел к выводу к одному. Шанс есть. Шанс есть сделать главное. Не пролить человеческую кровь главное. Другого сегодня нет ничего. Ни кандидатов в президенты, ни кандидатов в премьер-министры и министры. Сегодня надо сесть за стол переговоров Украины с Россией. В первую очередь я признателен и другим лидерам государств и европейским. Спасибо за ваши советы. Надо садиться за стол переговоров и разговаривать, чтобы нейтрализовать ситуацию. Надо выезжать представителям правительства, Верховного совета, общественным организациям в Крым, разговаривать с общественными организациями, с Верховным советом Крыма, как обстановку успокоить. И самое главное, надо навести порядок в Украине. Закончить с этим разгулом криминалитета, этими погромами, этими пожарами, вернуть спокойную обстановку в городах страны, установить четкий контроль со стороны власти, чтобы дать пример Крыму. Иного сегодня нет. Любое противостояние. На продолжительное время, вот такое, как сейчас, вы видите, оно может провести или быть спровоцировано, что я тоже не исключаю и приведет к непоправимому. Наши солдаты находятся в достаточном морально-психологическом состоянии. Они абсолютно понимают свое значение, свою роль. Они обеспечены всем. Они верны присяге, которую они давали. Они находятся в своей части и ведут очень выдержанную, очень выверенную линию поведения. Ситуация сложная. Я понимаю, что вы говорите. Ситуация сложная. Она зависит как от солдат, которые находятся на базе своей, так и от поведения солдат, которые находятся напротив. Но одно я хочу сказать, что я не вижу со стороны военных, обоих сторон, каких-то провокационных действий. Сегодня меня беспокоит другое, что на фоне этих событий появляются непонятные группировки. Так это было сегодня ночью. Вооруженные на технике, которые не были идентифицированы ни украинскими, ни российскими военнослужащими. Поэтому я не исключаю возможности какого-то либо провокации чтобы столкнуть. Но я очень этого не хочу.